Привет всем! Сегодня я порадовал себя ручкой Акцент от интернет-супермаркета Розетка. Произведена данная ручка в Германии, что не может не радовать. Давайте посмотрим на нее более детально. Ручка выглядит очень добротно. Пластик матовый, шероховатый, что будет предотвращать скольжение. Если вам видно, выполнены насечки. Под пальцы и удобные срезы, которые э, располагают ручку в руке очень удобно. Э, толщина данной шариковой ручки составляет 0,5 мм. Толщина линии пишет изумительно, нич ничуть не хуже, чем елевая, хотя является стандартной шариковой ручкой. Ручка по всей видимости не разборная, поскольку открутить я не могу, но есть колпачок, который можно располагать сверху. Он надежно крепится сверху ручки и можно использовать также клипсу для удержания ручки на кармане либо одежде. Вот такая у нас замечательная ручка с неплохим щелчком при одевании колпачка. Спасибо консультантам интернет-супермаркета розетка за то, что помогли мне выбрать такую классную синюю шариковую ручку.